Хороший камин, как хороший автомобиль, должен иметь не только идеальные характеристики, но и уникальный дизайн. В сегодняшнем случае топка и облицовка от одного производителя. Топка выполнена из высоколегированной котловой стали, имеет огромное обзорное стекло 60 сантиметров. Топочная дверца имеет вертикальный подъем. И благодаря тросовому подшипниковому механизму этот процесс крайне бесшумен и легок. Первая арка, если вы можете увидеть, выполнена она из травертина, а вторая арка выполнена из бучурдированного мрамора. Травертин является прекрасным камнем для изготовления облицовок. Именно из травертина и было воздвигнуто одно из рукотворных чудес света – амфитеатр Колизей в Риме. Бутчурдированный мрамор, дорогие друзья, это в принципе обычный классический мрамор, который проходит специализированную обработку, после которой становится вот таким вот шероховатым. Пришло время поговорить о внутренней составляющей камина, то есть о топочной камере. И хочется мне сказать, что, во-первых, то, что она отфутирована вся изнутри шамотной керамикой, толщина которой 4 сантиметра. И да, вы не ослышались, именно шамотной керамикой, а не кирпичом. Температура горения внутри топочной камеры намного выше, чем в обычных топках. Благодаря вот этому клапану, который называется бабочка, мы и осуществляем контроль, единственный контроль подачи кислорода в топочную камеру камина. Эту технологию можно сравнить с дроссельной заслонкой двигателя внутреннего сгорания у автомобиля. Это фантастически. Но по сути тут нечего говорить. Герметизация топочной камеры на 100%. Компания «Домотехника». Камины, печи, котлы, дымоходы. Все, что сохранит экологию и тепло в доме. Комплексная услуга, постгарантийное обслуживание. Белинского, 86. Подарите тепло себе и своим близким. Компания «Домотехника». Камин.ру. В салоне представлен действующий камин.